Всем доброго времени суток, с вами Raccoon Police, и мы продолжаем проходить модификацию на Азов Припяти под названием Ветер Времени, версия 1.3. В прошлой серии мы как раз попали на Неагропром и выяснили, что, оказывается, еще где-то когда-то подобрали нашего двойника, который в ходе расследования скоропостижно, в общем, скончался. И теперь давайте по этому поводу поговорим с Мариком, и что он вообще думает по всему этому. Там на самом деле был человек, который один в один похож на меня. Странно, но он умер. Я не знаю из-за чего. Вот же черт, а у меня голова кругом идет. Я не могу понять, что здесь вообще происходит. Надо было ходить в эту трясину. Видимо, это болото что-то со мной сделало. Да и как он умер? Таблеток, что ли, переел? Оружия там никакого не оставлял. Застрелиться не мог. Расскажи поподробнее про болото. Да тут неподалеку оно находится, к северо-западу от фабрики. Я от одного известного типа, вояком, волком его кличут, слыхал, что в этом болоте как-то пару раз находили людей без памяти. Они просто стояли в воде, ничего не помнили. Когда к болоту возвращались с подмогой, никого уже не было, даже следов. Хотя я и сам очень заинтересован в том, чтобы узнать, что здесь произошло, и найти этому объяснение. Но к болоту я приближаться на шаг не собираюсь. Я до жути боюсь это болото. Попробуй осмотреть его, что ли, я не знаю. Может быть, там еще какие-то следы остались. Ну, хорошо, осмотрим. Вот. Ну что ж, идем на болота. Собственно, вот. А потом... Не знаю, может, потом будет суп с котом. Ой, сколько крыс. Ёшки. Ох ты ж, сколько трупаков-то ж. Добрый вечер, хорошие, не очень, ребята. Спасибо. Спасибо. Все пригодится. Так, ну взломов, как обычно, ничего нету. Еще от вас фонит не просто непомерно. Ну, так что идем. Так, подождите, а вы кто? А, вы вроде как... все, понятно, это не вояки. Вот. Так что идем на болота. Посмотрим, что там случилось. Так, я правильно вообще топаю? Да, все правильно. Вроде топаю. Затем нам нужно будет еще посетить вот это место. Так, подождите-ка секунду. Я что-то делаю, кажется, не так. Да, собственно, я, по-моему, не так все и делаю. Ой. Отлично. Так, надо посмотреть, что у нас, что к чему. Так, радиацию нам не надо. А вот колючку, пожалуй, возьмем. Сначала обыщем вот то бренное тело. Вот. Ну, в этой серии я еще планирую вернуться в бар, потому что в последующем нас ждет вылазка подземелья, а что там будет, мне неизвестно. Хотелось бы закупиться всем, чем только возможно закупаться здесь. А вон наши бравые вояки. Наверное. Так, ну, радиация нам вообще не страшна, в принципе, почти что. Хотя... Ага. Они у нас не помнящие вообще ничего, да? Ну что ж, возвращаемся... Нет, стоп. Да, возвращаемся к Марику, собственно. Вот. И все-таки я думаю, как лучше поступить. Вернуться к леснику, осмотреть Лиманск. Пока непонятно, честно. Но в бар нам бы заглянуть точно не мешало. У нас там еще квест один. Потом выполним. И все в таком духе. Не знаю, может быть, после бара придется вернуться к леснику. Ну, поживем, посмотрим. А, кстати, как нам, если что, нужно будет выбираться? Мне вот интересно знать. Если я ничего еще не путаю. Так, это у нас бар, все правильно. Так, ага, значит, на Неагропром, это где мы сейчас, на Янтарь. И на армейские склады. Армейские склады, мертвый город. Ну, наверное, так и сделаем. Выберемся на армейские склады, а с армейских складов мы уже непосредственно вернемся
Скорее всего, как-то в Лиманск. Ой. Так, ну здесь у нас ничего вроде по артефактам нету, к сожалению. У нас и так уже перегруз. А, здесь нет того чижика-пыжика. Тут просто, когда я пытался записать до этого серию, здесь был труп, а у него было столько всего вкусного. Костюмы, так далее и тому подобное. Ну что ж, видно, не судьба. Или пока не судьба. Ладно, давайте посмотрим, что нам скажет Марик. Я нашел на болоте отряд военных, возможно, спецназ. У них всех полная амнезия, а оружия при них нет. Наверное, пора валить из этого места. Чую я, неспроста это все случается. Не зря сюда сталкеры боятся ходить. Стороной обходят это место. Постой, ты сказал спецназ? Я просто недавно видел, как летел вертолет в сторону Янтаря, откуда-то из-за кордона. А также я также уже не раз видел, как на них обычно войска специального назначения доставляют. Но обычно же их возвращают назад домой также на вертолете. Да и отряд обычно состоит из 4 человек. А там как раз 4 человека было. Никакой вертолет назад не возвращался. Почему они пешком идут? И где их оружие? И снова же, почему они полезли в болото? Как они вообще там оказались? Как чертовщина происходит? И что делать? Я бы посоветовал тебе в колбу воды из болота взять, да и ученым янтарь отнести на анализы. Но думаю, это бред, да и времени займет нехило. Ты вот что сделай. Я видел, какой из тебя боец. Ты целый отряд можешь один уничтожить. Тут недалеко в здании не отряд военных обосновался. У них, я так думаю, должны быть сведения об этом отряде. Куда его посылали, зачем, когда и как он должен был возвратиться, ну и прочее. Попробуй у них сведения поискать. Вдруг они прольют свет на то, что творится на этом болоте. Ага, спасибо. Интересно, интересно. Ну, что там за перестрелочки? Опа. Идти на звук выстрелов. А звуки выстрелов были на болоте, по всей видимости. Ну что ж, чапаем на болото опять. Опа, а здесь у нас интересные личности. Давайте посмотрим, кто это у нас. Ага. Военные. Замечательно просто. Ну что ж, давайте военных... Вот так. Ну, раз военные, значит... И по военному убиваем. Теперь наша задача найти, главное, их не ПДА. Или что там от них вообще осталось. Так. Отлично. Вроде как все сделали. Так, ну это нам тоже как бы не нужно. Замечательно. Да что ж такое? Что у меня только... Быть сведения ученых на НИИ, так? И осмотреть. У нас все на НИИ уходит, да? Так. Что же нам сделать-то? Что же нам сделать? Что же нам сделать? Так, ну у нас есть еще один квест вот здесь. И это очень достаточно интересно. Лесная чаща. Так, ну что у нас, собственно, по патронам? Патронам все у нас не очень густо, как я понимаю. Выросла капуста. Так. Что же нам делать? Как нам быть? Можем, конечно, сбегать на янтарь, попробовать закупиться там. Так. Ну, я думаю, так и поступим. Я сбегаю пока на янтарь. Закуплюсь патронами и всем, чем необходимым. Потому что, забегая вперед, скажу, что придется нам еще волны мутантов здесь отстреливать. Плюс подземка, плюс здание вояк. В общем, без,
скажем так, экипировки нам делать здесь просто нечего. Итак, я начну запись, продолжу запись, как только вернусь. Итак, я снова вернулся, но теперь без записи я сбегал на янтарь, закупился и все-таки решил сдать квест леснику на артефакт. Вот. Потому что, я так понимаю, дальше мы будем идти только вперед, и смысл возвращаться уже не будет, поэтому... Так, тебе нужен был этот артефакт? О, да! Сталкер, я не знаю, как и благодарить тебя. Ты спас мне жизнь. Артефакт очень хороший. Но чтобы тебя не обидеть, вот, возьми у меня другой артефакт. У него свойства, конечно, не такие, как у серпантин, но тоже достаточно редкие. Ага, синяя панацея и 6000. Ну что ж. Доброго пути, сынок. Теперь наша задача выдвигаться назад. Так, посмотрим, кстати, что нам за артефакт дал лесник. Так, стоп, не то. Ух ты! Замечательно, поставим его. Даже продавать не будем, это замечательно. Все просто шикарно, товарищи. Так, ну, патронов я закупился целую кучу. По сути. Точно, точно, я забыл. Можно продать лапки снорков. Ай, моя невнимательность меня погубит. Ну ладно. Мы забыли продать. Заодно посмотрим, что у интересного лесника есть. Случайным гостем забрел ко мне или как? Да не совсем случайным. Так. Возьмешь у меня... Ох ты ж, 2000. Замечательно просто. Так, возьмем вот этого. Так, а патроны навал у тебя есть, мне интересно? Нету навал патронов? Вот это вообще обидка. Ты знаешь, какая-то очень фиговая обидка на самом деле. Так, и пару аптечек я у тебя возьму, в принципе. Так, ну патронов, как обычно, для моей винтовки у тебя нету. Так, ну что ж. Прямой дороги тебе, парень. Ой, мы еще и проголодаться умудрились, а. Отлично. Так, ну... Надеюсь, перегруза у нас больше не будет. Теперь мы можем немножко побегать. Вот. Теперь наша задача отправляться в Лиманск, непосредственно успеть. Вот, ну и после Лиманска, я думаю, можно уже выдвигаться назад на, собственно, на армейские склады. А после армейских складов, наверное, на Неагропром, потому что, по сути говоря, сейчас в баре делать нам нечего, задание мы еще не выполнили. Так что, в общем, как буду в Лиманске, я вернусь. Итак, теперь мы подходим к тому месту, где мы встретились с Каланчой, хотя якобы по неточным данным Германа он вроде как был найден трупом у выжигателя мозгов. Теперь нам нужно разобраться во всей этой непонятице. Вот. И здесь кто-то есть. Шрам? Ха, добрый день. Здравствуй, сталкер. Ты кто? Где профессор Каланча? Каланча вернулся на нашу базу, он рассказал нам о тебе. Честно говоря, я даже не думал, что встречусь с тобой. Я Шрам, бывший наемник. У нас свой клан, мы никак не называемся. Мы знаем, что существование зоны — единственный способ понять ее и взять у нее все самое полезное, что она дала нам. Давно у нас не было своего рода давно у нас была своего рода группировка. Даже идеи похожи, только черт побрал нас пробираться к центру зоны. Я считаю, что дел мы натворили гораздо больше, чем тот сталкер, за которым мы так упорно гнались. А что ты от меня хочешь? И почему ты говоришь, что цель вашей группы заключается в существовании зоны, хотя Каланча заявлял, что зону нужно уничтожить? Кто сказал, что мы хотим, чтобы зона существовала? Каждый из нас искренне желает, чтобы она навсегда исчезла. Мы лишь хотим максимально выжать из нее пользу для гражданского общества, пока это не произойдет. Я понимаю, что цель нашей группы двойственная — получить пользу из того исчезновения, чего мы так желаем. И где сейчас Каланча? Каланча вернулся на базу. Видишь ли, мы работали на одну большую организацию, цель которых раскрывать я не имею права, так что местоположение нашей базы засекречено. Что это за организация, сказать тоже не могу, не положено. Я тебе и так уже наговорил больше, чем достаточно.
Мне поведали, что Куанча найден мертвым в окрестностях Выжигателя, хотя недавно я с ним говорил. Вероятно, кто-то ПДА его нашел, верно? И поэтому посчитали, что он уже мертв. Куанча сейчас живее всех живых и просто не хочет показываться публике какое-то время. У нас средства связи новые и более профессиональные. КПК мы не пользуемся. Мы избавились от них. Ну что, теперь все выяснил, что хотел? Возможно. Так, ну что ж. Однако интересно. Так, ой-ой-ой, чуть не попали. Так, ну время уже по сталкерскому времени 8 часов. Я думаю, может быть... Что за... Какого... Ёбушки-воробушки, что за хуйня, блядь? Так, здесь где-то должен быть... Типа как склад, что ли? Подождите, не здесь ли, нет? Что написано? Блять, я еще сейчас ничего не понял. Какого х? Алло! Вы типа так со мной поиграться, что ли, решили, дамы и господа? Чё за дела? И с радости ли у меня перегруз на 1 килограмм? Хотя ладно, бог с ним. Так, нет, туда мы не пойдем. Все, выбираемся отсюда к чертовой ядрине. Я вообще не понимаю, что это за такой интересный прикольчик был. Так, надо посмотреть по заданию. Может быть, что-то не то? Нет. Смотреть окрестности не агропрома. Все, да, все. Теперь наша задача возвращаться, в общем, как я так понимаю, на неагропром. Главное с Лиманска свалить. Ну что это было, я вообще не понял. Меня как телепортнуло. Так, ну ладно. И смотрите-ка, Ашам исчез. Ну это так дела. Что за... Ничего не понимаю. Тут дичь какая-то происходит. Вообще ничего не понимаю. Надо выбираться отсюда к чертовой ядрине, реально. Больше нам здесь вроде ничего не нужно, ни в Лиманске, нигде. Теперь наша задача выбираться на Неагропром. Ну и потом уже, собственно... Вот тут бы мне главное не зацепиться за суперскую мину. То я, знаете, мины-ловушки, блин. Так, отлично, вроде выбрались. Так, ну что ж, теперь нам нужно... Куда нам нужен переход? Нет, ну это понятно, что это в рыжий лес. Ага. Так. А сюда нам нужно либо на армейские склады, либо на янтарь. И то, подождите-ка. Нет, не совсем. Так, нет, это не совсем то, что мне нужно. На Неагропром у нас завод армейские склады или на янтарь, да, получается. Ну, в общем, давайте сделаем так. На сегодня это все. В следующей серии мы уже начнем непосредственно колоссальную работу на армейских складах. Выясним, куда пропал наш проводник и что нужно военным, что они вообще там забыли. Так что, до свидания, до скорых встреч.